Лева, дырочка скисит. Как вы провели сегодня свой день на даче? О, без слов. Как дела? Как мама? Хуёво. Мама хорошая. Ничего не буду говорить, до свидания. Блять, у меня еще и телефон перевернулся. Нахуй, в пизду, блять. Лева, дырочка скисит. Это ваш BMW или Mercedes? Мерседес говно, БМВ лучше. У меня БМВ. А, так вы BMW, ёб. За ВДВ. Оно держало Дивногорск в страхе.